Как вы ставитесь до призначення главным тренером сборной Украины Майка взагалі вообще иностранного так первого в истории Украины тренер из-за кордона? Я двояко отношусь к этому. С одной стороны, я думаю, что это будет очень хорошо для игроков, э, что они будут общаться и проработать с тренером такого уровня что будут жить в более комфортных условиях, а не на 19-м километре там, или на соколе, и питаться будет более нормально, и летать будет нормально. Поэтому в первую очередь я думаю, что игроки от этого выиграют. А, что касается баскетбольной части, то мне кажется, что Майк не совсем представляет, за что, что его ожидает здесь, потому что недавно уволенный из Реала Мессина... На вопрос о возможности его работы в Нью-Джерсине сказал, что американский баскетбол НБА и европейский баскетбол это две абсолютно разные игры, поэтому думаю, что никто серьезно не рассматривает меня там. Поэтому я с ним абсолютно согласен. И думаю, что то, что делал много хорошего и полезного НБА Фротелла, совершенно не имеет отношения к тому, что ему придется здесь делать. И мне кажется, что может в этой ситуации лучше даже было Джерри Слоуна пригласить, потому что он работал. Сфисенко и знает ментальность украинскую и точно его привез и нашел ему место на площадке. И для тех тренеров, кто будет работать рядом с Майклом, это будет ну, огромная школа. И я завидую тем ребятам, кто будет с ним работать и которые получат ну, редкий опыт, редкостный опыт. Вот. Потому что человек, зашедший на вершины НБА, он знает от баскетболе от А до Я, и я думаю, что будет очень полезно. И если будут семинары, я буду с удовольствием в них участвовать. Если будут открытые тренировки, я лично обязательно приеду посмотреть, потому что я до сих пор перечитываю конспекты семинара тренеров НБА, который проходил в Москве в 1990 году. И многие темы мне очень интересны до сих пор, и я их использую в своей работе.